Привет, друзья! Появилась радостная новость для друзей рыболовов, любителей, профессионалов рыбалки. Появилась новость нежданно-негаданно, но, как обычно бывает, все хорошее и суперское именно таким образом и появляется. Появится рыбалка в этом году. Call of the Wild, The Angler, рыболов, да, от разработчиков охоты одноименной. Вот, вышел официальный трейлер, даже я прослушал вчера, я так понимаю, стрим с разработчиком или ответственным, или там главным менеджером проекта. Вот, и у меня есть некоторые моменты, которые я смог услышать. Сейчас я об этом вам и расскажу. Поехали. Значит, первое. Релиз для ПК состоится в конце этого года. В конце этого года, то есть в конце 2022 года мы уже, по идее, будем иметь возможность играть и пробовать эту игру. Для консолей релиз будет немного позже. Кстати, геймплей будет кроссплатформенный, то есть люди на всех платформах могут играть вместе. Второе. Будет доступна какая-то, я так понимаю, все это я, ребят, со слов прослушанных на стриме, все, что услышал, смог услышать и перевести, я вам называю. Будут доступны какие-то элементарные снасти. Вот. Возможно, будут простые, там, поплавок, донка, спиннинг. Нахлыст точно появится позже. Непонятно. Возможно, даже рыбалка с луком когда-то будет. Что-то такое я услышал. Так, следующее. Передвигаться в рыбалке можно будет пешком, на машинах, да, в том числе внедорожниках, на лодках. По-моему, насколько я услышал, будет несколько вариантов лодок, несколько вариантов машин. Будет улучшена графика, насколько я понимаю, по сравнению с охотой. Но графика там без сомнения будет лучшая, да, лучшая из того, что мы видели и то, что мы имеем. Это и так видно по трейлеру, вообще это видно по охоте. Сначала, по-моему, будет доступна одна карта, насколько я услышал. Golden Ridge Reserve, что-то такое. Это прям как отель в Египте звучит. Но вроде бы он сказал, что Северная Америка. Такая будет локация. Что очень интересно и хорошо, то, что я люблю, по размеру карты будут сопоставимы с охотой. Возможно, я так понимаю, я мало, прям скажу, играл в охоту, мне не интересно покупать животных, я люблю ловить рыбку, большую такую рыбку. Так вот, там есть водоемы, да, и они достаточно большие. Те, что я видел, те, что я успел увидеть. Так вот, я вообще думаю, что водоемы, да, половину, если не все будут сделаны или вырезаны из охоты, вот, вставлены уже в рыбалку и как бы облагорожены. Но даже по трейлеру видно, что водоемы большие. Это потрясающе, ребят. Это потрясающе. Луж нам хватило во всех остальных рыбалках. Вот, лужи — это абсолютно детское занятие для нерыболовов. Поехали дальше. Что я еще успел услышать и перевести, и выписать? Полностью открытый мир. То есть миссии какие-то там, шмиссии будут сведены к минимуму. Полностью открытый мир, это я услышал, это потрясающе, это дает нам свободу действительно поехать, выбрать место ловли, рыбу, то есть действовать не по алгоритмам игры, а создавать эти алгоритмы самим. Это потрясающе. Так, значит, смотрите, вода, температура воды будет супер, время суток, высота над уровнем моря будут определять, то есть
будут определенные места, как я услышал, нерестится рыба. То есть, я так понимаю, где она будет генерироваться, да, мы все понимаем это. Где рыба будет генерироваться, там на это все будет влиять температура, время суток, погода и все остальное. Это супер, это полностью должно быть так с открытым миром. И это симулятор в этом плане, то есть тут вопрос только, как она будет генерироваться. Надеюсь, не шариками, как во втором симуляторе. Так, возможно, будет рыболовные соревнования и общественные мероприятия. Я думаю, что это все будет зависеть от количества людей, которые будут в это играть. Но думаю, что они будут. Это нужно, это интересно. Главное, чтобы это было все в сетевом режиме. Значит, смотрите, сначала будет одежда, снаряжение, бренды, да, вот этих вот снаряжений, они будут выдуманные. Вот. Но в будущем, я думаю, что если игра наберет определенное количество аудиторий, а если она будет действительно единственным симулятором, коих сейчас про рыбалку нет, очень большая надежда теперь на этих ребят, которые это делают. Если она станет настоящим симулятором, то здесь будут в будущем настоящие реальные бренды рыболовного снаряжения, известных брендов, да, наших любимых с вами на букву Ш. Вот они обязательно будут. Значит, настройки персонажа, визуализация персонажа будет значительно улучшена по сравнению с персонажем охотника, как мы видели. Это видно на трейлере, потрясающая прорисовка деталей, детализация рук, перчаток, вообще снастей. Об этом я сейчас еще минутку уделю в самом конце, да. Будем надеяться, что в игре будет присутствовать похожие реки, а возможно и сами эти реки. Днепр, например, Дунай, Южный Буг, Западный Буг, Десна, что-нибудь там Припять, Днестр, такие вот водоемы, близкие нам рыбой. Я думаю, что они в принципе будут. Также после релиза игры ожидать каких-то редких супер рыб наподобие там альбиноса, сама альбиноса или карпов кои, я думаю, не стоит. Они будут добавлены в последующих обновлениях. И последнее, что я успел услышать из там 30-минутного разговора, будет реализован с начала игры, по крайней мере, принцип «поймай и отпусти». Он нам близок к нормальным рыболовам. Мы рыбу ловим и отпускаем. Вот. В дальнейшем будет реализован, как во всех практически, да, рыбалках, реализован домик для трофеев. Посмотрим. Если геймплей и сами алгоритмы клёва будут нормальными, то и домик для трофеев нам не помешает. Это, ребят, все, что я смог услышать. Может, что-то не дослышал, неправильно перевел. Но суть, я думаю, я передал вам правильно. Это пока вся информация максимально такая доступная, которую я услышал. Вот, теперь скажу несколько слов завершающих. В общем, смотрите, что я думаю. Посмотря трейлер, провел аналогию с охотой этой компании. Я понял, что рыбалка будет максимально красивая, максимально информативная. Самое главное, друзья, чтобы здесь уже наконец-то в этой рыбалке, потому что если не эти товарищи, то я уже не знаю кто, сделали действительно свободный мир, да, свободный мир с полной свободой выбора рыболова, что ему ловить, где ему ловить, как ему прикармливать, чтобы рыба клевала правильно, чтобы действительно воздух, ветер, вода, солнце, наши лучшие друзья влияли на так называемый нерест, генерацию рыбы, и мы
люди с опытом, люди без опыта, которые умеют читать, смотреть, слушать, смогли бы находить эту рыбу и ловить. Не хотелось бы, чтобы это очередная игра была закинул, поймал. Да, я Ваня пятилетнего, там, мне 5 лет, я Ваня, я забросил донку на червя в воду и поймал кита. Да? Уникального, супер трофейного, супер мега хедшот сделать ник и ловить трофеи. Нет, хотелось бы, чтобы эта игра действительно стала номером 1. Да неважно от этих разработчиков там, или от этих, но чтобы была игра номер 1, которая была бы симулятором, которая бы симулировала бы не как женщина, а чтобы она чтобы люди могли повторить в ней действия, которые они делают в настоящей рыбалке. Так что по картинке вообще нет вопроса, будет максимально крутая. Я, правда, видел требования, они немного пугают немного, но посмотрим, может быть на минималках как-то она и будет идти, потому что там реально шокирующие требования к этой рыбалке. Посмотрим, как оно будет. Посмотрим, какая будет оптимизация. То, что здесь будет потрясающее количество всяких аксессуаров, причиндалов, красивенные одежды рыболовные, лодки-шмотки. Хочу отдельно сказать, что катушки, снасти вообще прорисованы невероятно. Это сразу видно даже по трейлеру. Очень все пропорционально, красиво. Катушки прям четко вылизаны, вычищены. Ну, посмотрим, как бы. Очень хотелось бы карфишинг, но вы понимаете, да, как только выходит, я слышу где-то слово рыбалка, я сразу вспоминаю карфишинг. Будем смотреть. Хотелось бы просто пощупать и увидеть, что получилось у ребят сейчас. Но то, что снасти невероятно крутые, это 100%. Руки профессиональные. Даже по вываживанию на трейлере видно, как поддергивается, как изгиб удилища происходит. Удилище потрясающее, как поддергивается под ударами рыбы рука рыболова вместе с удилищем. Вызывает подозрение, что в принципе реализован чувствительность к весу рыбы, к ее ударам, да, к ее силе. Вот. Будем верить, что так оно и есть. В любом случае, все это мы сможем почувствовать только когда она выйдет. Она будет платная. Ну, я считаю, это огромный плюс. Если игра будет действительно достойная и крутая, то ее купят многие люди. Я не думаю, что цена будет прям за это. Я думаю, это аналогия охотника. Вот, потому, в принципе, наверное, это плюс. Будет меньше 5-летних Ваня, которые будут рассказывать, как использовать передаточный момент, да, пониженный и повышенный, но не при этом ловить по 20 таймений, никогда в жизни не привязав крючок к поводку. В общем, с оптимизмом в будущее, ребята, не мог пройти мимо. Вот, что-то мне подсказывает, что это будет максимально круто. Еще момент напоследок. Будет мультиплеер на 12 человек, насколько я понимаю, соло-игра. Но самое главное для нас, это чтобы хорошо был реализован сетевой режим. Да? Потому что одному половить это хорошо, но сетевой режим, соревновательный режим, это главное. Ради этого, да, я в далеком 2000 году, в 99-м, 98-м играл в игры не по сети, и мне уже не нравилось. Мы постоянно с ребятами, с командой сидели за плойкой и за второй в тот момент и играли фивку 1 против 1, потому что с компьютером играть неинтересно. Так вот, будем очень надеяться, что сетевой режим будет проработан, и мы наконец-то скажем, наконец-то появился симулятор рыбалки. Настоящий, красивый, качественный, правильный. Потому что такого на данный момент нет. Но я очень верю, что он будет. Всем удачи, всем пока. Мира, добра. Нет войне. До свидания.